Анимашка, познавашка. Привет, ребята! Вы скучали? Привет, умняшка! Думаю, да. Я очень соскучилась по нашим играм. И вот он, новый красный шар. Приветик, шарик. Так вот ты какой. Привет, привет. Получай. Молодец, шар. Ловко ты начал сегодня игру. Эй, кубик, а ну-ка брысь. Ты чего? Не надо нам на пути стоять! Берем монетку и переходим на новый этап. Уровень 2! Ну что, погнали? Ну, конечно, погнали! Только вперед! Эй, тихо! Не всегда только вперед! Иногда за монеткой можно и возвратиться! Шарик, не цепляйся за слова! Ну ладно, ладно, это я так! Вот тебе монетка, палка. А что теперь? Теперь все, нужно заново начинать. Поехали. Ты хотел сказать «покатились». Умняшка, какая разница, как сказать? Мы же все поняли. Продолжаем. Ой-ой-ой. А если так? Давай, шарик. Сейчас настроюсь. Юху! Молодчинка! Держись, шарик! Вот ему! Путь свободен! Кнопка! Кто тележку вызывал? Кто-кто? Ну, конечно же, я! А вот и дружок! Он дерется! А теперь больше не будет! Юху! Я прошел! Минутка терпения, и мы движемся дальше! Третий уровень. Это серьезно! Ну, я ж говорила! Ну ладно, его можно и переиграть! Забираем сердечки! И вперед! В новый путь! И флажок. Флажок не поможет, если мы здесь упадем. Там-то справились, а вот кругляш. И здесь справились, молодец. Теперь кубик Рубик. И можно вперед. Разгоняюсь. Опять флажок. Интересно, что же там дальше? Ай-яй-яй, шарик, берегись! Не получилось. Ничего, шарик, теперь будем знать. Ага, тот кругляш – это скрытая бомба. Да понял, я понял. Сейчас доберусь до него. Вот он, кругляш! Нет-нет, умняшка, это не бомба. И этому также. Теперь осторожно. Где-то там. Вот он. Ой-ой-ой. Ладно, попробую еще разок. А там посмотрим. Красный шарик, ну как же так? Да я сам не знаю, как так получилось. Зато я знаю. Ты просто устал! Столько уровней за один раз! Эй! Убирай этого и вперед! Минуточку, а как же монетки? Я хочу их все себе забрать!
Теперь осторожно. Шарик! Ну вот и все. Я устал. Да, и жизни, похоже, мало осталось. Думаю, все, нам пора. Ну, я немножко еще покатаюсь. Все-все, пора отдыхать. Пока, ребятки, скоро увидимся. Пока-пока, до новых встреч.